Лучшее, Бармен, в шоу Кировограда! Встречайте Талангера! Прошу немножечко внимания, как наш сказал ведущий Тамада Дмитрий, о том, что мы лучшие в Кировограде, о том, что мы кудесники, волшебники, э, тем самым мы являемся Барменами. И для того, чтобы доказать вам о том, что мы действительно лучшие, я бы хотел бы всем вам показать маленький... Э, нюансы работы бармена. Вот. Я, вам всем покажу, что такое вспомогательный предмет на баре. Все ими пользуются за столом или за барной стойкой. Как правило, все люди ну, за барной стойкой берут этот предмет, вытирают губы, вытирают стойку, портят, рвут их, пишут телефоны, оставляют на барной стойке. Что делает профессиональный бармен? Минуточку внимания показываю. Забирает этот грызок, складывает руку аккуратно. и растворять воздух. А это еще не все. Это еще не все. Хочу вам напомнить нововведение нашего законодательства о том, что во всех общественных местах запретили курить, а также запретили курить во всех заведениях. Вот. И есть такие люди, которые не осведомлены и приходят в заведение и говорят, дайте, пожалуйста, пепельницу, закурив сигарету. Я говорю, простите, у нас пепельницы нет, перестаньте курить, отдайте мне свой окурок. Вот. Он отдает, что делает бармен. Бармен делает это элементарно. Берет, складывает в руку. и чего, да. Ну, что не сделаешь для родимого законодательства? И растворяет воздух. также еще есть. Также еще говорят о том, что хороший бармен может сделать что-то из ничего и сделать из ничего что-то в любых условиях. Я как бы показываю вам один из моментов. У нас есть тут немного рома белого, есть два стакана. Вот. Пустые. Я вот налью Переверни. Опа. Держи. Вот в этот я налил. Давайте угадаем, в каком. Ты следишь? в каком. Вправо. Да, Радёшка, Давайте проверим. Здесь, да? Значит, здесь. <смешки> <смешки> Это еще не все. На самом деле, хотелось бы сделать еще небольшой подарок. У нас есть для вас всех небольшая шоу-программа. И я прошу музыкантов наших включить музыку. А вас всех попрошу. Give me a peace Give me a peace Give me a peace Give me a peace Yeah no.